Дамы и господа, леди и джентльмены, в преддверии Нового года, когда уже старый 22 уходит на посадку, мы встречаем Новый год в огне. Поэтому спешу вас поздравить, чтобы этот огонь приносил вам вдохновение, приносил вам покой, новые мысли, гармонию и радость. Мы встречаемся у такого интересного проекта, угловой камин, железная топка. Вот. Интересное дизайнерское решение, потому что здесь он как бы находится в центре зала, практически как в Древнем Риме. Вот. Ну, ниша для дров, она вот в стенке встроена. И у нас есть 3 рычажка регуляции, то есть верхний дожик, нижний дожик, и прикрываем заслонку. Огонь утихает, и таким образом КПД увеличивается, не становимся кочегарами, а просто кайфуем у огня. Этот агрегат способен нагреть помещение 200 квадратных метров. Поэтому он обогревает за счет лучевого тепла. Холодный воздух проходит через конвекционную решетку внизу, проходит через камеру конвекционную и выходит, обогревая помещение. И так круговорот, в общем, как все в жизни, приходит, уходит, приходит, уходит. Пожалуйста, мы добавляем кислорода, открываем заслонку, и активность огня увеличивается. До новых встреч, господа! С вами был Виталий Рябой на канале Дедушкина печка. Почему дедушка? Потому что мы бабушек тоже любим, но все-таки мы в альянсе с дедушками. До новых встреч!